нас сегодня солнце, вопреки прогнозам всем. Снега нет, что-то витает в воздухе снежное. Вот я теперь в обновленной горжетке обрезала весь ажур. И вот такой мороз у нас, минус 15. Минус 15, вот так вот. Нет минус 18, нет минус 19, минус 15. С Новым годом еще раз. Горжетка вообще заиграла новыми красками без этого ажура. На шляпке оставила. Вот, сегодня решили разжечь такой очищающий огонь. Вот спичками разжигаем. Зажигалку забыли. Сколько спичек понадобилось? Штук 5, наверное. Зажигалкой быстрее намного. Сегодня у нас минус 15. Звуки бензопилы. Это дровосеки пилят лес. Очищают парк от ненужных деревьев. И вот пошел у нас уже огонек в нашем шалаше. Так разжигается огонь. Уже предрождественский огонь. Ну, также новогодний такой даже. Да. Дым пошел. Романтично. Вот так разгорается огонь. Ну вот, да. С костром.